Весна пришла, весна красна примчалась, веселой светлой сказкой наяву, и звонкою капелью застучала, и зеленью пронзила синеву. Весна пришла, и по ее веленью опять покой взорвали соловьи, и снова жизнь рванулась к обновлению, сто крат умножив радости свои. Весна пришла, и солнце ввысь взметнуло, и распахнуло двери и сердца, и в каждый дом с разбегу заглянула, и улыбнулась детям и отцам. Весна пришла, и это не заметить немыслимо, и мимо не пройти, ведь нам весна надеждой вечной светит, и нам с весной вечно по пути. Весна красна, мы в ней души не чаем, цветами и улыбками встречаем. Повсюду нынче властвует она, великая и вечная весна. Зима, давно зима, сковала душу холодом, а солнце луч из черных туч сияет чистым золотом. Короток день и ночь длинна, но знаем мы и верим, недолго стужи править бал, весна стучится в дверь. Весна пришла, весна, каштаны распускаются, устав от пальто и шуб, девчонки раздеваются. Весна, уже весна, и птичий гомон слышится, и так на душе светло, и полной грудью дышится. Зима, пока зима, страну сковала холодом, и многие давно дружны с бродягой голодом. На долгие года ушла из жизни радость, в глаза тоска и страх, а настроение гадость. Весна придет, весна, распустятся каштан, и запахом акации опять будем пьяны. Весна, приди, весна, пусть птицы возвращаются, и пусть на теплых волнах рыбацкие лодки качаются. Зима, опять зима, нас всех сковала холодом, свободы луч из грязных туч пусть засияет золотом, но серый день не на года и вьюга не навечно. Ну что же делать, подождем, весна придет, конечно. Весна, пришла весна, каштан распускается, и проливными ливнями природа умывается. Щебечет птичий хор, кленовый лист колышется, гитары перебор, и звуки песни слышатся. Щебечет птичий хор, кленовый лист колышется, гитары перебор, и звуки песни слышатся.